uğraşıyor. Kalbinde problem olan birisi var mı? Tamam. Peki. Evet, haydi. Şimdi kulaklığını taksın, Natalie. Natalie, demin biz konuşurken bizim konuştuklarımızı duydunuz mu? Peki. Aygül'ün kocası, onun kalbine bakacağız. Lütfen gözünü kapat ve Aygül'ün kocasının kalbine bak. Kalbinin damarlarına, kalbin kapakçıklarına, odacıklarına bir bak bakalım. Kalbi sağlıklı mı? Durum ne? Yani gördüğüm biraz sanki böyle şişmiş, rengi farklı ve damarları ince. Peki. Çok net geliyor mu gözünüzün önüne? Tamam. Tam kalbiyle çalışmıyor gibi görünüyor. Tamam. Lütfen aç gözünü. Demin sizin kulaklığınız çıkmışken, yani siz bizi duymadığınızda Aygül kocasının kalbi hakkında açıklamalar yaptı.
Lütfen şimdi Aygül yeniden aynı açıklamaları yapsın, dinleyin. Когда вы сняли наушники, Айгуль рассказывала о сердце своего мужа. Пожалуйста, Айгуль, сейчас расскажите то, что вы говорили до того, как Наталья сняла наушники. Да, я сказала, что у мужа, он вообще сердечник, ну, давно уже. Но так как в последнее время перестал обращаться, в течение 15 лет, наверное, обращаться к врачам, он кроме валерьянки ничего не пьет. Когда расстроит, переживает, у него сердце болит, он просто терпеливый. Родился, они же такие стойкие солдатики. Поэтому он терпит, мне не говорит, пока я сама диагностику на своем аппарате не сделаю, не увижу, что у него сердце проблемы. И сейчас выяснилось, оказывается, он когда вас послушал, что вы сказали, он на стационаре год назад, когда был, болел сильно. Ему кардиограмму сердца сделали, сказали, что одна сторона хорошо работает, а вторая клапан слабо работает. Точно сказали? Приведите же. Aygül Hanım diyor ki, yani anlattı, evet, eşinin kronik kalp hastası olduğunu, doktorlarda kayıtlı olduğunu ve şimdi Natalya konuşurken eşi de şunu hatırladı. Geçen sene kalbin checking için gitti, kalbi kontrole gitti ve orada kalbi şeyini yaptığı zaman, dinlediği zaman dediler ki bir klapan normal çalışıyor, öbürü biraz halsiz çalışıyor dediler. Ve doğru çıktı diyor. Siz doğru çıkarttınız diyor Natalya. Natalya, sen çok iyi bir kanalsın. Lütfen Natalya'yı bir alkışlayalım. Natalya, ты шикарный канал. Давайте все похлопаем Наталье. Ve işte insanlar hiçbir laboratuvar cihazına ihtiyaç kalmadan istedikleri bütün bilgilere ulaşabilirler. Люди, не обращаясь никаким лабораториям, технологиям, могут спокойно информация доступ иметь. Таким образом. Bunu Refik Korkmaz eğitimleriyle yapıyorlar ve 5. boyuta çıkıp orada görüyoruz. Ve şimdi 5. ve yine 5. boyutta bunların şifasını öğreneceğiz. Bu kalbin şifasına vesile olacağız. Peki 5 boyutlu bir evren nasıl ve biz kaç boyutlu evrende yaşıyoruz? Bizim boyumuz var, bizim enimiz var ve genişliğimiz var. Bu 3 boyut eder. Bir de buna zaman da ekleniyor, 4 boyut eder. То есть у нас есть три измерения. Рост, высота, ширина, да, длина. Это три измерения. Плюс время, это четвертое измерение. Biz çevremizdeki 4 boyutlu her şeyi görebiliriz. Всё, что вокруг нас окружает, мы видим в этих четырёх измерениях. Fakat 5 boyutlu olan nesneleri göremeyiz. Но мы не можем видеть те творения или те существа, которые в пятом измерении. Ha, Refik Korkmaz eğitimlerini alınca 5. boyutun tamamını görebiliyoruz. После обучения Рефика Корпмаза вы можете видеть полностью пятое измерение, объекты пятого измерения.
Ah, işte siz gittiniz, beşinci boyutta bunları gördünüz. Ve bir de bizim sihirli cümlelerimiz vardı. Neydi? Ya sverh lebov, ya sverh sekretna, ya sverh sazdanya. И у нас были волшебные слова, помните? Я сверх любовь, я сверх секретно, я сверх создание. Mucize ötesi ne demekti? Я сверх чудо. Ha, ya sverh çuda. İşte biz bunları söylediğimizde beşinci aleme geçebiliyoruz. Beş boyutlu evrene geçebiliyoruz. Ve sizi tebrik ederim. Siz çok iyi bir kanalsınız. Kanallık ta antik dönemlerde vardı. Mesela antik Yunanistan'da tapınaklarda kehanetler bakan kahinler vardı. Diğer medeniyetlerde de kahinler vardı. Şimdi o medeniyetlerin adlarını tek tek saymayalım. İşte o kahinler sizin gibi gözlerini kapatıp beşinci aleme, beş boyutlu evrene geçiyorlardı. Orada gördüklerini bize anlatıyorlardı. Fakat o kahinler beş boyutlu evrene geçtiklerinde orada gördüklerini anlayamıyorlardı. Neyi anlayamıyorlardı mesela? Bir ev gördüklerinde o evin camı kırıksa kırık cam ne demek bilmiyorlardı. Siz dün öğrendiniz, kırık cam ne demek? Bir evin kırık camı varsa ne demekti? Evet, tacize, tecavüze uğramış demekti. İşte antik çağın ve bugüne kadar gelmiş geçmiş bütün kahinleri Refik Korkmaz eğitimlerini bilmedikleri için gördüklerini doğru anlayamadılar. Daha doğrusu gördüklerini yarısını anlayamadılar. Mesela orada sabaka ve kedi gördüklerinde şelaleden su içiyorsa bunun karı kocaların güzel aşk yaşadıkları manasına geldiğini bilemediler. Значении, что любви между супругами.
İşte 2020, sizler yeni çağın insanları Refit Korkmaz eğitimlerini aldınız. Yani yeni çağın eğitimlerini alıyorsunuz. Siz bugüne kadar hiçbir insanın bilmediği, duymadığı bilgileri biliyorsunuz, öğreniyorsunuz. Вы сейчас знаете те знания и обучаетесь знаниям, которые до сегодняшнего момента очень практически мало людей, кто знает и вообще никогда не слышали. Ve işte başka ülkelerde ya da şehirlerdesiniz. İnsanların kalbine bakıp en ince ayrıntısına kadar bütün bilgileri alabiliyorsunuz. Совершенно в другой стране, в другом государстве, вы можете увидеть людей в других государствах, увидеть их сердце до самых мельчайших подробностей. Ve şimdi de onlar nasıl şifalanır? Onların şifasına nasıl vesile oluruz? Onu da öğrendiniz. Ve şimdi Natalie, lütfen kapat gözünü. Bu kalbi Haydi, kalbin nasıl şifalanacağını sana anlattık. Lütfen onu yap. Как будто бы что-то не пускает. Оно снизу идет, этот свет, он вот оно как-то вот перевернутое, и вот нет, так вот, если его нормально, как оно положено у человека быть, вот оно идет вниз, спускается, спускается, а вот эта вот вся верхушечка, она такая темная и не пускает вроде как. Bu ışık geliyor, böyle yukarıdan geliyor mesela. Al aşağıya doğru iniyor ama yukarısı sanki böyle bir engel var. Oraya ben de geçemiyorum. Daha önce başka eğitimler almış olabilirsiniz. Şu anda o eğitimlerin size öğrettiği yanlış bilgilerle hareket ediyorsunuz. Bizi hiçbir engel, önümüzde hiçbir engel olamaz bizim. Возможно, есть знания, которые вы получали ранее, и они бессознательно вот как стоят преграды, да? Наши ничего не может быть преградой для нас. Biz Поэтому вы можете это сделать абсолютно без каких-либо преград. sihirli cümleleri söyledik. Ya Sver Hliboyf dedik. Biz Feniks olduk. Dolayısıyla bizim önümüzde hiçbir engel yok. Lütfen oraya direkt nur aktığını hayal et. Никаких у нас преград нет, потому что мы говорим волшебные слова, мы превратили себя в фениксов. И пусть и у
видите, что этот божественный свет напрямую, беспрекрасно попадает туда, заполняет. Şu anda rahatladı mı? Görmeye başladınız mı? Как вам сейчас легче видеть? Да. Evet. Bekleyelim. Kalbin %100 şifalandığını görünceye kadar bekleyeceğiz. Мы подождём, пока вы увидите, что сердце 100% исцелилось. O zaman elinize, yüreğinize sağlık. Açın gözünüzü. Благодарим ваше сердце. Открывайте глаза. Ve lütfen şimdi eşiniz Aygül, eşine sor. Kalbinde bir şey hissetti mi? Спросите у супруга Айгуль, пожалуйста. Он почувствовал что-нибудь в сердце? Сначала почувствовал, что какой-то ручеёк как будто был, а потом всё исчезло. Ну, почувствовал. Önce sanki böyle bir kaynaktan su ağır ya, ağır ya, evet. Böyle bir şey hissettim, ondan sonra kayboldu o duygu. Tamam, yani kocası rahatladı mı? Kalbi şu an daha iyi çalıştığını fark ediyor mu? Айгуль, скажите, пожалуйста, ваш супруг лучше себя чувствует? Он чувствует какое-то облегчение? Ну, у него не болело на данный момент, но, наверное, да, лучше. Спасибо, дорогой. Я что он да, бир ауресы йокту, ама дюрки, бенже да рахат кладым, да, чок рахат. Tamam, bu kadar. Ve lütfen arkadaşımızı Natalie'ye bir alkışlayalım. Ve Natalie, lütfen kulaklarını yeniden çıkar, bizi duyma, biz konuşalım. Natalia, пожалуйста, снимите снова наушники, смотрите на экран, мы вас пригласим. Çıkardı mı Natalie? Пожалуйста, снимите наушники. Мы сейчас хотим поговорить, и потом мы вас снова пригласим. Наушники сняли? Tamam, anlaşıldı, çıkarmış. Ve lütfen şimdi sor, altına sor, kalam kaza sor. De ki, kalbinde stent olan birini tanıyor musunuz? Kalbinde bir şey mi? O demir mi? Stent, evet. Kalam kaz, altın. Айгуль, может быть, у вас есть кто-то знакомый, у кого в сердце есть стенд, да? То есть, ну, металлический вот это вставляет же? Да-да-да. Ну, есть, он в Султане живет. Позвонить. Мужчина это, да. Есть, да, стенд у него. Он у меня аксессуары получал. Айгуль, де бир танадык вар, бир эркек? Nur Sultan'da yaşıyor. Onun kalbinde stent var. Kaç tane stent var? Сколько стентов у него? Я не знаю, я не уточняла. Bilmiyorum, hiç sormamıştım. Tamam. Kaç yıl önce takılmış? Сколько лет назад поставили? Tamam. Haydi. Şimdi lütfen Natalia, kulaklarını açsın, kulaklarını taksın. Пусть Наталья наденет наушники. Помашите Наталье, пожалуйста. Natalie, sizin
kulaklığınız yokken biz bir adamın kalbi hakkında konuştuk. Lütfen gözünüzü kapatın ve o adamın kalbine bakın. Наталья, когда вы сняли наушники, мы говорили об одном человеке, его сердце. Пожалуйста, закройте глаза и посмотрите его сердце. Bu adamın adını söylemiyoruz sana. Kaç yaşında olduğunu söylemiyoruz, nerede yaşadığını söylemiyoruz. Hiçbir bilgisini söylemiyoruz. Biz hiçbir bilgi vermesek bile sen 5. boyutta gider o adamı bulursun. Мы вам не говорим ни его имени, ни где он проживает, ни его возраст, абсолютно никакой информации. Вы сейчас подниметесь в 5. измерение, там его найдете и посмотрите его сердце. Haydi. Lütfen bak bakalım. Bu adamın kalbi ne durumda? Пожалуйста, посмотрите, в каком состоянии его сердце. Bak bakalım kalbinde ya da damarlarında yabancı madde var mı? Посмотрите, пожалуйста, в сердце или же в его артериях или венах там есть какие-то, ну, что-то народное. Там, знаете, вот такая есть китайская игрушка, вешается, такие металлические штучки, на такие трубочки. Вот мне кажется, вот эти трубочки там такие. У меня такой образ приходит, вот этой... Что были чиндер, как будто были бер металлен. Две точки. Küçük borular, asarlar ya kapıda da böyle zil çıkartması, ses çıkartması. Evet. Onlardan iki tane görüyorum orada. Sanki öyle bir görüntü geldi bana. Lütfen yeniden söyler misin? Çünkü ses kesintiyi orada anlayamadım. Çinlilerin kapıda astıkları metal borular olur. Küçük küçük oyuncak gibi böyle ses çıkarttıklar gibi. Birisi girip çıktığında. Doğru, biliyorum onları. Evet. Öyle borulardan iki tanesini sanki gördüm orada. Evet. İşte onlara doktorlar ne derler? Damarların içine takılmış onlar. Ne diyorlar doktorlar ona? Şuntirovani diyor. Вот эти что говорят врачи на эти трубочки? Как врачи их называют? Stenti. Evet, iki tane stent var. Da, правильно, два стента есть. Gözünü açma, biz seni alkışlayacağız ama açma gözünü. Пока глаза не открывайте, мы будем вам аплодировать. Sen Sverhskriyet ne kadar iyi bir kanalsın. Ve iki tane stent varmış. Aygül kaç stent olduğunu bilmiyordu. Sen iki tane stent olduğunu buldun. Tebrik ederiz seni. И оказывается есть два стента. Aygül не знала сколько там стентов. Вы увидели два. Ve lütfen bak. 2018'de yani 2 sene önce bak bakalım. O stentler takılmış mı, takılmamış mı? Kalbin üzerinde 2018 yazıyor. Bak bakalım 2018. Stentler takılmış mı, takılmamış mı? А теперь увидите 2018 год, 2 года назад. Эти стенты там были или нет? Есть или нет? Вы
знаете, у него сердце как елочная игрушка на Новый год. И что-то там такое есть металлическое, но я не... Ну, этих... Наверное, вот тогда их и поставили 2 года назад. Где-то вот. Потому что оно было такое стеклянное все. Şimdi ben onu şu şekilde görüyorum. Sanki böyle cam ağaçlarına asılan ağaçlar, oyuncaklar olur ya camdan. Böyle cam gibi görüyorum. Ve sanki içinde bir şeyler var ama tam olarak emin değilim. Belki o an, o zamanlar koydular bu sentleri. Evet. Aç gözünü. Tebrik ederiz seni. Открывайте глаза. Поздравляем. Bu kişinin kalbinde stentler olduğunu, 2 stent olduğunu söyledin, bildin, gördün ve bu kişiyi hiç adını bile, biz bile bilmiyoruz. Hangi şehirde yaşadığını bile bilmiyoruz. Bunları bilmemize gerek yok. Вы увидели, что у этого человека в сердце есть 2 стента, несмотря на то, что даже мы и вы не знаете его имя, где он находится, где он живет, то он, вы все точно увидели. Браво, Наталья. Вы у него узнали, да, точно 2? Нет, я еще не узнала. Но... Нет, там много, но я четко 2 увидела. Вы узнаете, мне интересно. Узнаю обязательно, когда постановили. Наталья, дёрки, если вам уверены, билим, там оларак. Там чук мерак эттим чимне. Tamam, lütfen telefon etsin, eğer telefonu varsa. Evet, arıyor, Aygül arıyor. Aygül, позвоните, узнайте, если у вас есть. Evet, arıyoruz şimdi. Hadi. Kaç tane koymuşlar? А сколько поставили вы спросили? А, сестра не знает. Bunu bilmiyorum. Abla. Söylesin. Şimdi telefonda bir daha sorsun. Abla, еще раз спросите. А ему лет 50, за 50, да? Да, ему где-то если не вдруг 57, наверное. Зафира, сколько поставили? Когда? Он 61-го года. А сколько ему поставили? Скобы, да. Оказывается, грудину они скобами металлическими, ну как, стянули. Вот, собирали. Вот тебе игрушка елочная. Елочная игрушка с этим, с металлическим этим. А титановые пластины у него стоят, ребра все собрали. А при чем здесь сердце? Это, а при чем здесь сердце? Коллективный звонок. Сердце было. Разрезали грудину, а потом его сшивали этими металлическими. Я же не понимаю то, что она мне говорит.
ноге берут вены. Да, и туда вшивают. И там вены меняют на сердце. Вот. Но когда собирали, говорит, стендами вот зашили грудину металлическими. Вот то, что ты увидела, елочка. А количество известно? Мальчик спрашивает, количество известно? А количество? Там их много будет. Там их много будет. Не знаю, она не знает. Там их много. Ну, просто диагностику делают. Вы знаете, я хочу сказать, что диагностику очень тяжело делать, ну, вот, потому что все вот эти тонкости мы не в курсе. Допустим, у меня приходят картинки. Вот. А какое оно, каждый оно по-разному видит что-то, а потом уже в процессе как-то это. Я, по-моему, совсем ничего не смогла увидеть, потому что я не врач, сердце для меня сложно. Нет, это по-другому. Я вам поделюсь своим карточкой. Минуточку, можно я переведу вот этот диалог сначала Рефик Бей, и дальше мы продолжим. Рефик Бей? Кач танеймиш? Айгуль ханым арады. Oradaki eşi, bu adamın eşi tam olarak kaç tane stentlerin olduğunu bilmiyor. Çünkü diyor ki ameliyat oldu, oraya o boru yerleştirdi ve o borunun etrafını da demir böyle şeylerle taktılar. Hani tutsun diye, anladınız mı? Kaç mı? Tamam. Taktılar. Evet. Ve tam detaylarını bilmiyor o borun hanımı. Tamam. Şimdi ve az önce... Diyeyim, Natalya da bütün detayları anlattı. Natalya говорит, так все детали увидела, вот то, что Айгуль спрашивала у сестры, да? Ve işte bu kadar. Многие вещи не знаем. Не знаем многих вещей, не понимаем. И объяснить их, ну, человеческим... Evet, şimdi Natalya'nın, Natalya diyor ki, böyle bir diagnostik, yani böyle baktığı zaman, 5. boyutta, çünkü birçok bilgilere sahip olmadığı için bazı detayları anlayamıyor. O nedir, neyin nesidir orada, onlara farklı şekillerde görebiliyor. Biraz zorlanıyor bu konuda. Uzman da değil, orada ne gördüğünü anlatamıyor. Tamam, şimdi orayı gördüğünde daha net konuşmasını için neler yapacağımızı öğreteceğiz. Сейчас мы просто сейчас Рефик Бей расскажет, как, что нужно сделать, чтобы anlaması için мы и şifası için. Anlaması için. Для того, чтобы понимать, что происходит, Рефик Бей сейчас объяснит, как нужно применять. Evet. Peki. Oraya gitti, yani gözünü kapattığında bütün görüntüleri net görünceye kadar beklesin, acele etmesin. Когда вы закрываете глаза, вы видите эти картинки, эти то, что вам то, что вы видите, нужно будет не торопиться и подождать, пока вы четко всю картинку увидите. Görüntüler tam netleşince bize o zaman anlatır. Когда четкую ясную картину видите, вот тогда вы можете описывать. Ve bunun için hiç heyecanlanmasına da kendisini zorlamasına gerek yok. O doğru bilgiler, o gördükleri. И для этого не нужно, в связи с этим не нужно волноваться или себя как-то заставлять. Вы все видите так, как оно есть. Ve şimdi kulaklara geçelim. Bir insanın eğer kulak zarı yırtılmışsa, kulak zarı delikse nasıl görülür ve kulak zarındaki o delik nasıl kapatılır? Onu anlatacağım. А теперь давайте перейдем в уши. Исцеление ушей. Если у человека ушная перепонка
порвана или как-то повреждена, или ее нет, как ее исцелять? Оксана ханым, bir şey söylemek istiyorum. Awesome. Я хотела сказать, как раз сейчас Айгуль говорила, что она не смогла бы увидеть сердце, потому что она не является медиком. Это все не так. Потому что вспомните свой опыт, когда вы смотрели почки Алтын, Калымказ, вы же тоже в тот момент не были медиком. Да. Но вы это видели? У вас теперь нет вопросов, что здесь нужно быть медиком? Да, теперь поняла, что я. Благодарю. Оксана ханым Айгуль'e dedi ki, Айгуль çünkü söyledi, hani ben baksaydım, kanal olsaydım ben kalbi göremezdim çünkü çok zor. Oksana hanım da dedi ona, siz böbreklere bakarken siz hiç zorlanmadan gördünüz. Aynı şekilde de kalp de etkiliyor. Evet. Ve şimdi... Ya bunun için doktor olmanıza gerek yok. Bravo. Aygül, kulaklığını da çıkar, gözünü de kapat. Evet. Ha. Şimdi hiç söylemeyin. Benim kalbime baksın. Benim kalbime. Tamam. Evet, benim kalbime baksın. Tamam, şimdi işaret edelim. Açsın gözünü. Ve kulağına kulaklığı taksın. Кто-нибудь ее толкните. Алло. Сказали, и глаза закрыты, и уши. Я что-то я. Хорошо, муж подсказывает. Да, да, хорошо. Кулаклыны так. Хайди, кулаклы так. Не подсказывай то, что слышал до этого. А он не слышит, я же звук выключила же. А, да, да, да. Все. Bir insanın kalbine bak. Kimin kalbine bakacağını bile söylemiyoruz. Пожалуйста, закройте глаза и увидьте сердце одного человека. Мы не будем даже не знаем говорить, кто это. Biz demin o kişinin kim olduğunu konuştuk ama sana kim olduğunu söylemeyeceğiz. Haydi onun kalbine bak. Посмотрите его человека этого сердца. Мы его до вас обсудили. Kalbi nasıl? Biraz daha anlatsın, anlayamadım. Еще более детально расскажите, пожалуйста, немножко непонятно. Я вижу наполовину там, она красная. И как будто увеличена немножко. Вот когда густая кровь, сосуды, видать, там не пропускается, я думаю, что сердцебиение, вот, ну как, нарушено, может, аритмия сердца даже. Мне так кажется. Но немножко напряжено. Сейчас, минуточку, я сейчас подетально расскажу. Ярыя, ярысы, кып-кырмызы дёр. Санки были кан
koyu mu, ondan mı, yoksa böyle bir şey var, basınç var. Damarlara da genişlemiş şekilde. Sanki oraya bir basınç oluyor, yani o koyu kandan dolayı. Ve atışları da fazla ama öyle bir, hani bir şeyle, böyle bir baskıyla böyle çalışır ya, hani üstünde bir basınç varmış gibi çalışır ya. O koyu kandan mı, böyle bir kırmızı görüyorum. Peki. А я вижу. Можно я скажу, что я вижу? Наталья, Наталья diyor, ben de gördüğümü söyledi. Ну, ритм низ, как кровь, стенки толстоватые. И до времени. Чего? Часто наблюдал. А? Стенки чего? Сердце, стенки, верхняя, желудочка, что ли? Желудочка, наверное, стенка. Левая желудочка, левая желудочка. Левая желудочка. Сол, сол, сол tarafın, aşağıdaki sol tarafın duvarları, duvarları mı denir? Evet, tamam. Aşağıdaki sol duvar, sol tarafın duvarları biraz kalın. Kalın görünüyor. Kan biraz koyu, basınç yapıyor. Hatta tansiyon biraz o, yani değişebilir o yüzden. Tansiyon da yükselebilir diyor. Yani bazen öyle oluyor. Peki şimdi bu iki arkadaşımız gözlerini açmasınlar. Kulaklarını kapatsınlar. Onlar duymasın, ben size bir şey söyleyeceğim. Пожалуйста, вы, Наталья и Айгуль, не открывайте глаза, закройте уши. Ben hani şu son 15 gündür dünyadan koronavirüsü kaldırmak için meditasyonlar yapıyorum bütün dünyaya. Я последние 15 дней в связи с этим коронавирусом делаю медитацию исцеления по всему миру. Ve bir hafta önce Manisa Spildan'da bana çok büyük bir enerji geldi. Bir hafta неделю назад на Манисе Сибильда мне пришла очень мощная энергия. Yani bugüne kadar sahip olduğum enerjiden belki milyon kat daha fazla bir enerji geldi. То есть она настолько мощная, миллион раз той энергии, которая у меня была до этого. İşte o enerjiden dolayı ben kalbimde çok kuvvetli bir güç, kalbimde muazzam güçlü bir enerji oluştu. Çok güçlü bir enerji var. Yani onların gördüğü gibi hasta bir kalp değil, o hasta kısmı gördükleri aslında çok büyük bir enerji. И эта энергия у меня вот накоплена вот в сердце, аккумулируется, и то, что они видят как ну, будто больное, да? На самом деле это там аккумуляция Ha, şimdi bu iki arkadaşımıza bunları söylemeyeceğiz ama bakalım bunları anlatabilecekler mi? Сейчас мы не будем этого рассказывать им. Попробуем, послушаем, смогут ли они это объяснить. Bu arkadaşlarımızı nasıl uyandıralım? Gözleri kapalı. Как мы их сейчас приведем в чувство? Они... А помашите им, пожалуйста, чтобы они это... Айгül. Айгүл. Мужа рядом нет. Помогите, помогите. Айгүл. Айгүл. Yes. Kapatın gözünüzü, tekrar aynı kalbe bakacaksınız. Aynı kalbi yeniden görün. Наталья и Айгүл, пожалуйста, откройте глаза и снова посмотрите на это сердце. О кальпте, hani koyu kan gördünüz ya. O bir bakın bakalım. Kalbin hasta olduğunu mu gösteriyor, yoksa kalbin çok daha kuvvetli, güçlü, enerji dolu olduğunu mu gösteriyor? Вот вы же видели, что это сердце, оно такое красное, наполненное, да? Посмотрите, пожалуйста, это сердце. А Наталья, вы тоже?
Посмотрите, пожалуйста, это вот оно показывает, что оно больное, или оно показывает, что оно сильное на энергию? Какое оно показывает? Оно показывает, что оно жирно-здоровое. Это кто говорит? Ну так и скажите. Çok böyle hani o gösteriyor ki diyor böyle çok sağlıklı böyle hani yağlı sağlıklı derler ya yağlı böyle sağlıklı. От природы может быть сердце толщиной, стенки толщиной от природы может быть. Belki doğuştan, doğasından böyle kalın, tam böyle yani güçlü bir kalp. Peki, de ki bu kalbin enerjisi normal bir kalbe göre kaç kat daha kuvvetli? Bir kat mı, on kat mı, yüz kat mı, milyon kat mı? Kaç kat daha kuvvetli enerjisi? Наталья, вы тоже, да, закрытыми глазами, да? Вот посмотрите, вот энергия этого сердца сколько раз сильнее обычного сердца? Оно в 100 раз сильнее обычного сердца. Но факт не шел. Вопрос не шел о здоровье этого сердца. Вопрос шел, что мы видим. Я видела сердце, утолщенные стенки видела. Я видела, что кровь, может быть, чуть медленнее бежит. Может быть, на фоне стресса повышается давление. Я видела то, что я видела. Но про здоровье или болезнь этого сердца вопроса не было. Ну вот сейчас он спрашивает как раз. В сто раз. Оно здоровое, оно не больное, но... Вот эти симптомы, я считаю, что они есть. Это моя интересная точка зрения. Я не о каль. Хорошо, Наталья. О каль. Юз кере, нормаль кальптен, юз кере, да, фазла бельки, саалыклы гюрюрум. Да, он же гюрдюм деде. O kalbin çalışmasıyla yani ne gördüysem sanki böyle bir tansiyon mu var, bir basınç mı var, onu gördüklerim ne varsa onu böyle yani düşünüyorum, böyle gördüm. Tamam. Peki bir de şimdi Aygül'ü dinleyelim ama Natalie gözünü açmasın. Natalie, вы глаза закройте, пожалуйста. Мы послушаем сейчас Aygül. Ve bir de Natalie şunu görsün. O kalbin üzerinde enerji var ya, enerji. O bakalım o enerjinin adı ne? Ne yazıyor o enerjinin? Hani kalpte çok büyük enerji vardı. O enerjinin adı nedir? Böyle yazsın bakalım. O arada onu görsün, biz Natalie ile, biz Aygül ile konuşalım. Natalie, пожалуйста, посмотрите, вот у этого сердца же есть вот эта сила, да, которую вы сказали 100 крат, вот эта энергия. Смотрите. Что написано на этой энергии? Как она называется? Что написано на этой энергии? Пока вы будете смотреть, мы послушаем Айгуль. Так, сердце, я вам хочу сказать, давление все-таки есть. Знаете, я с чем это описала? Что вот когда спортсмены бегают, вроде он здоровый, все, но когда идет перегрузка, он, вот я про аритмию сказала, что я вот сейчас смотрю, это не совсем аритмия, но это когда человек взволнован от какой-то... хорошие или плохой, и как после забега, понимаете? Но это временный эффект, он как будто бежал, не успевали удары. Все, хорошо, сейчас я переведу. Ну, это как давление перевести. Беным твердым. Извините, я вот такое не слышно не буду. Şimdi benim gördüğüm böyle bir tansiyon değil de böyle insan koştuğu zaman böyle hızlı kalp çalışır veya çok sevindiği zaman böyle bir hızlı şekilde kalp çalışır ya böyle bir tansiyon veya basınç mı demeli böyle bir heyecan olur. O şekilde kalp gördüm. Normal bir kalple aynı derecede mi enerjiye sahip? Normal bir kalpten 100 kat mı daha büyük enerjiye sahip? Milyon kat mı? Bir baksın. Normal bir kalple karşılaştırsın. Если сравнить с обычным сердцем, насколько оно на полное, вот эта разница, вот эта энергия, насколько крат больше? Ой,
milyon раз, миллион defa verdi. Gözlerinizi açmayın. Пока не открывайте глаза. Ve lütfen bir ay önce, bunu Aygül'e sor. Bir ay önce aynı kalbe baksın. Bir ay önceki enerjisi de aynı mıydı yoksa şu bir ay içerisinde mi enerjisi yükselmiş? Посмотрите месяц назад на то же сердце. Оно в таком же состоянии или в другом? Другое совсем состояние, оно не такое напряженное. Оно даже светлое стало. Прям светлое сердце. Оно спокойное совсем. Bir ay önce çok huzurlu, farklılıklı görünüyor. Ve biraz daha aydınlık görüyor, yani açık renginde görünüyor. Tamam. Peki 10 gün öncesine baksın. 10 gün önce nasıldı? 10 дней назад посмотрите, как оно. Спокойное, хорошее. Yani hala bu 1 milyon kat enerji gelmemiş. Peki 7 gün önce bak. Bir, значит, bu da 1 milyon enerji пришла. Теперь посмотрите 7 дней назад. Kırmızı renk geliyor şimdi. Yani en gücünü kazanmaya başladı bu 1 milyon kat gücü. Peki lütfen bak. Bu enerji geldiğinde Refik Korkmaz bir şey ovanın içinde mi yoksa bir dağın başında mı? Bu enerjiler Refik Korkmaz da mı yanlış söylemesin. Bu enerjiler o kişinin kalbine geldiğinde bu kişi düz bir yerde miymiş, yani ovada mı yoksa dağ başında mıymış? А теперь посмотрите, когда вот человеку эта энергия начала приходить в сердце, где он находится? В равнине или же где-то в горе, на горе? Там başında. Dağın başında. Açmasın gözünü. Ona da bir alkış. Пока не открывайте глаза. Ve lütfen baksın bakalım nereden nasıl bir enerji akıyor bu kalbe. А теперь посмотрите, откуда и как течет эта энергия в сердце. Вообще даже, скорее всего, со всех сторон. Как будто птицы поют. Птицы поют прямо. Но энергия идет со всех сторон. Да, ну сверху, с воздуха идет. Sanki böyle bir kuş sesleri gibi yukarıdan her taraftan sanki böyle bir havadan geliyormuş. Evet. Peki hangi kuşlar var gökyüzünde baksın? А какие птицы поют? Посмотрите на небо. Ну, фениксы. Peki. А, Айгуля, вас не слышно. Айгуля, duyulmuyor şimdi bir şey söyledi orada. Ha, söylesin. Айгуля. Ну, я думаю, соловьи, наверное, поют. Я феникс. Бульбулер. Yani ben o kuşları ayıramadığım için kim ne nasıl söylüyor. Bülbül gibi böyle bir güzel. Tamam. Phoenix o. Ve lütfen şimdi baksın. O kişinin kalbine bu kadar enerji aktı ya. Bu kişinin enerjisi mi çok daha çok yoksa bir de güneşe baksın. Güneşin enerjisi mi daha çok? Burasını bir kez daha anlatayım ondan sonra sor. Şimdi Phoenix'ler bu kişinin kalbine bu enerjiyi verdi. Ve bunun enerjisi milyon kat milyon kat arttı. Bu kişinin enerjisine baksınlar, bir de güneşin enerjisine baksınlar. Güneşin enerjisi mi daha güçlü, bu kişinin enerjisi mi daha güçlü? Вот, значит,
человека. И посмотрите на солнце и на сердце этого человека. Вот эта энергия солнца больше или энергия этого сердца больше? Сердце большое. Kalbin enerjisi mi? Daha çok enerji geliyor. Kalpteki enerji güneşteki enerjiden daha fazla, doğru mu? То есть энергия, которая идёт от сердца, больше, чем энергия, которая идёт от солнца, верно? Peki şimdi lütfen baksın. Güneş ona diyor mu, bana enerji ver? O kendisi veriyor diyor Natalya. Tamam, o kişi neresinden enerji veriyor? Yani avuçlarından mı, kalbinden mi, nereden güneşe enerji veriyor? Это человек откуда дает энергию? Из сердца или руками дает? Как он ее дает? Он вроде как вот так вот, вот достает и вот так вот. Все, что у него здесь есть в груди, он достал и дает. Берите. Вроде göğsünde olduğu ne varsa onu böyle çıkartıp veriyorum ben sana. Tamam. Aygül de anlatsın. Aygül, вы как видите? Sanki böyle bir enerji dönüşümü oluyor. Tamam. Karşılıklı. Peki şimdi de ki, lütfen bu kişinin kalbine baktınız, yüzüne bakın bakayım. Bu kişiye uzaktan bakın, yüzüne bakın. Bu kişinin yüzüne bakın. Kim bu kişi? Сердце этого человека. Kim bu? Kim bu kalbin sahibi? Onun yüzüne bakın. Kim? Кто владелец этого сердца? Я птицу вижу. Ben kuş görüyorum. Tamam. Nasıl bir kuş? Phoenix mi gördü? Phoenix değil de. Şimdi ben ona söyleyeceğim size. Olsun, zaman kaybederiz. Bakmanıza gerek yok. Şimdi bir de şeye sor. Natalia'ya sor. Natalia, вы что видите? Я изначально знала, чье сердце. Я не буду отвечать. Ben önceden biliyordum kimin kalbine bakıyoruz. Onun için ben söylemeyeceğim. Şahin, Maria. Aç gözünü. Aygül'ün söyledi. Şahin, Doğan Şahin. Tamam. Gözlerinizi açın. Откройте, пожалуйста, глаза. O kişinin kalbi, işte o kişi buydu. Он показывает, чье сердце вы смотрели. А вы что? Надо же. Натали, сен... Peki Natalie'ye söyle, Natalie ne zaman anladı benim kalbim olduğunu? Natalia, когда вы поняли, что это его сердце? Я вы же сказали только закрыть Гюль глаза, ой, уши и глаза, а мы все слышали все это. Но я закрыла глаза, я чисто из любопытства хотела узнать, какое это сердце. Ну, что оно из себя представляет. Вот и все. А потому что он сказал только одному человеку закрыть, а я уже закрывала. Я знала, чье сердце смотрим, но просто я хотела из любопытства посмотреть, какое. А я еще хочу сказать, я же, когда в начале занятий вчера, каким животным видите меня, Рафид же сказали живым, я вас соколом увидела, между прочим. Я за кольцом. Значит, вас видела.
Natalya diyor ki siz en başta sadece IQ'li kulakları çıkart demiştiniz ya, onun için biz herkes duyduk ama ben merak ettiğim için gözlerimi kapatıp baktım. Aygül de diyor ki dün de ben siz beni nasıl bir kuş olarak görüyorsunuz dediğinizde ben de sizi dün şahin olarak görmüştüm. Tamam. Lütfen arkadaşlara de ki bundan 5 gün, 6 gün ya da 7 gün önce ben Manisa Spildağ'a çıktım. Manisa Spildağ'a çıktığımda oradaki yüksek enerjiyi gördüm. Ve hemen bizim bir kanal var. Kanal arkadaş. Ona telefon ettim. Dedim ki lütfen bak bakalım şu anda nasıl bir enerji var. Dedi ki hocam şu an sizin kalbinize milyon kat güçlü bir enerji akıyor. Ve güneş sizden enerji istiyor dedi. Lütfen bunu söyle onlara. Refik Bey говорит, где-то 5-6 дней назад он был на горе Сибирь в городе Маниса, и он там увидел энергию эту. И он позвонил каналу, ну там кто-то в канал, человеку, который попросил посмотреть, что это за энергия. И этот человек сказал, что эта энергия наполняется прямо из его сердца. Milyon raf больше enerji. Ve iç сердце идёт. İç сердце идёт энергия, да? Да, iç сердце. Ve o peki он просто вроде как отдаёт её, сам отдаёт. А скажите, Айгуль, опишите, пожалуйста, вы сокола, как вы его видите, вот когда вы видели вчера, там сегодня. Опишите, пожалуйста, как он выглядит. Нет, как он выглядит? Ну, какой у него хвост, крылья, клюв? То есть, опишите, как он выглядит. Ну, коричневый. У него хвост удлиненный, между прочим. Вот. Вы просто, я про это и спрашиваю. То есть, вы называете сокол, а вы сказали, что не знаете, как выглядит феникс. Так вот, феникс, он так и выглядит. У него голова орла там, или сокола, да? А хвост у него длинный. Нет, я сказала, как фениксы поют, я не знаю. Я не солдат. А, да, я вот это. Вот, феникс. Но, то есть, просто вы посмотрите, у нас в личных кабинетах есть изображение феникса. Да, я вижу. Чтобы вы знали, потому что, я почему это сейчас говорю, потому что эти образы, они очень важны в работе. То есть, Рафик может там говорить, представьте феникса, а вы не знаете, как он выглядит. Вот поэтому я обратила ваше внимание, и, возможно, вы вот и вчера, и сегодня видели именно феникса, или это был все-таки сокол? Для меня феникс – это павлин. Да, вот Наталья правильно говорит. В образе павлина, а голос как у соловья. Сокол – это просто мудрый, мудрый, хитрый, воинственный. Нет. Дело в том, что феникс – это и есть голова орла, ну или там сокола, а хвост павлина. Вот так его описывают, так он, оно и есть в описании. Только его тело, оно состоит не из плоти, а из энергии. То есть это не живое, а мифическое существо. То есть так мы его описываем. И, девочки, вот пользуясь случаем, вот не просто так есть личные кабинеты, где есть все эти изображения, и все это написано. То есть сейчас просто мы коснулись того, что мы эти образы не рассматривались, но такое может быть, что в работе нам это пригодится. Рафик скажет представить Феникса, а кого будете представлять вы? В личном кабинете Ирина у нас там продемонстрирует скоро, когда будет возможность. Баян, можно перевести Рафику о том, что у Айгуль не было представления, кто такой сокол. Ой, простите, Феникс. И хвост этого сокола был длинный, мы предположили, что это феникс. А, обязательно. Это обязательно, это было важно. Эфэндэм. Это моя жизнь. Да, можно минуточку сейчас, а то там шуму несколько голосов. Эфэндэм. Оксана ханым, Айгуль ханым, да? Сызын гёрдюныз шайны ачикла, насыл би шайн гёрдюныз анлатырмыз, дие сордуында. Айгуль ханым, aslında yani kafası şahin veya işte kartalın gibi ama
şey gibi ya, o feniks kuyruğu. Ve dolayısıyla tam Şahin görmedi yani, açıkçası feniks gördü. Sadece anlatamıyor. Çünkü Aygül'ün fenikslerin nasıl olduğunu şeyinde yoktu. Tamam. Görünüşünü bilmiyorum. Doğru. İşte... Gılgamış, Odysseus. Varsa bütün resimlerini orada koydular. Yani insanlar okuyabiliyor, görebilirler ve onların gözünde şekilde görebiliyorlar. Tamam. Elinize sağlık, Allah razı olsun. Ve de ki, hani o gün bana enerji aktı, yaklaşık milyon kat güçlü bir enerji. Ve biz o zamanlar dünyadan koronavirüsü yok etmek için uğraşıyorduk. O zaman geldi bu enerji. Ve biz sürekli olarak da meditasyonlar yaptık koronavirüs yok olsun diye. То, что я говорил, вот эта энергия, которая пришла в сердце где-то 6-7 дней назад, мы в этот период делали медитации по исцелению мира от коронавируса. И эта энергия пришла в это, именно в это время. По всему миру мы проводили очень много медитаций для исцеления от коронавируса. Şimdi 10 dakika мола verelim mi diye sor. Хотите, сделаем перерыв 10 минут. А можно я сейчас добавлю еще, что вот мы сегодня в предыдущей части, кстати, части уже можно смотреть, все наши части уже выложены, вы уже можете смотреть. Я добавила раздел частоты, и вы можете посмотреть вот эти все 22 частоты, как они называются на турецком и как они переводятся на русский язык. То, о чем говорил Рефик, сверхчудесно, сверхлюбовь, да, то есть все вот эти частоты есть тоже в ваших личных кабинетах. В разделе сегодняшнего дня вот есть вот такая вкладочка частоты, вы можете, и также дополнительно вам дала картинки по частотам в герцах на эмоциях, про которые мы недавно разговаривали на вебинаре. Но вот это вот основа. И также вы можете еще посмотреть в методичке, есть вот как бы частоты, которые в человеке. Но я думаю, что Рафик об этом еще расскажет. То есть до 100. Девочки, почему нам важно, чтобы вы это понимали? Вот Рафик рассказывает о Фениксе, например. Почему я сейчас заостряю на это внимание? Меня беспокоило, что у некоторых нет представления о том, что это за существо. Это все не случайно. Это самая высокая частота из его вот таблички, которая там есть. Это частота соответствует 100. И Рафик будет использовать технику именно этого персонажа. И вы будете это делать закрытыми глазами. Поскольку сейчас выяснилось, что вы этого не знаете, это нормально, правильно? Наталья говорит, у меня это павлин, у вас это там сокол с длинным хвостом. Вот для этого мы сейчас и хотим вам показать наглядно. Потому что когда мы проводили занятия в режиме офлайн, у всех были вот такие вот методички, рабочие тетради были вот такие. И мы могли сказать, откройте на такой-то страничке. Теперь они у вас есть в электронном виде в вашем личном кабинете. И еще дополнительно добавлена информация, то есть Рафик даже на медитации говорил, в России, наверное, не знают, кто такой Кызыр, кто такой Шахмаран. Вот для того, чтобы вы представление имели, потому
коричневые соколы бывают, а мне коричневый сокол всегда. Он говорит, не бывает, они серые. Я говорю, а почему у меня коричневая птица? А вы посмотрите. Смотрите, Рафик классифицировал не только образы. Он классифицировал также и цвета. То есть, если вы откроете эту же самую методику, рабочую тетрадь, также на второй страничке, здесь есть, также и в рабочих тетрадь тоже, в словаре символов, там тоже есть табличка с цветами. Вот. То есть, коричневый цвет соответствует частоте 40. Если мы откроем рабочую тетрадь и посмотрим, что такое коричневый цвет, вы тоже найдете описание, что это символ среднего возраста 38-55 лет. Причем, если это будет светло-коричневый цвет, это будет 38-45 лет, а темно-коричневый будет 45-50 лет. Так вот вы какого? А? Светло-коричневый у меня цвет. Да, вот. Символ Земли, поэтому символизирует принятие реальности в этой жизни. Если человек молодого возраста называет этот цвет, он чувствует себя рано состарившимся. Смотрите, эта вся информация есть у вас, когда вы будете видеть какие-то образы, вы можете классифицировать это не только по образу животного с этих таблиц данных, вы можете четко описать, то есть продиагностировать, что за человек перед вами. И также цвета они помогают. Цвета по цвету вы тоже можете добавить описание. Очень много что могут рассказывать вот эти классификации. Рафик 26 лет их создавал. Пользуйтесь, он сейчас этому учит вас. И в этой литературе, вот, которая там есть, там много полезной информации. То есть можно 3D-модели видеть. И вот как Наталья говорила, да, то есть мы вот это видим, а описать не можем. Вот, пожалуйста, вам инструменты, чтобы это все описывать. Спасибо. 10 дакика мола verelim mi diye sorsana. 10 минут сделаем перерыв. Да. Evet. Haydi. 10 dakika sonra görüşelim o zaman. 10 минут встретим. Ay, ay.